чемпионата WorldSkills Россия. Это Уфа, столица Республики Башкортостан. Привет! Спасибо! Как вам шоу дронов, которое эксклюзивно, специально сегодня для участников церемонии открытия показали в Уфе?